Информация про то, что то пропонуют ввести до складу э, прикордонной службы авиацию. Кажут, ну, вот тим, Тимчука была заява про то, что им нужна авиация для выполнения своих функций на цей момент, потому что без авиации это делать невозможно. неможно. Это насколько не правильно? Ну, вот, якщо... вот, скажем, вот в этом отношении, и в принципе это нужно было сделать давно, еще когда Крым начался, в принципе необходимо было пересматривать структуру пограничных войск, а это решение, опять же, принимает Верховная Рада. Численность, структура это силовых органов – это компетенция Верховной Рады, и там предусматривать, скажем, введение в пограничную службу спецотрядов. Они сейчас вынуждены сами своими силами за счет до до укомплектования разворачивать свои мобильные группы, в том числе и специального и, и ну скажем так спецназначения. Но этих сил не хватает, все равно. То есть и необходимо было эту структуру расширить на, вот, на силы обороны границы. И да, придать туда и вертолетную технику, и тяжелое вооружение, в виде бронетранспортеров, я не знаю, там, малокалиберной артиллерии и так далее. Но это необходимо было делать еще давно. Это необходимо было делать еще в феврале. Угу. Мы постоянно опаздываем, мы постоянно теряем инициативу. Очень часто говорят, что вот Украина обладает очень большими стратегическими преимуществами. Все стратегические преимущества страны при потере инициативы, они просто умножаются на ноль. Поэтому мы да, кажется, вот наш... сейчас только выходим, ну, дай бог, конечно, сейчас только выходим на какой-то более-менее ощутимый какой-то уровень управляемости и координации. И, скажем, наши военные, как и состав вооруженных сил, из СБУ, Национальной гвардии, они сейчас начинают уже приобретать или восстанавливать тот опыт,